Опасность. это одно из основополагающих процессов, которое в предприятии должно существовать на уровне первичных мероприятий. Да, вот мы знаем, что должно быть не кроме того, что должны быть присутствуют на местах огнетушители, лопаты, песок на наших складах, но и также система работы осознанного отношения к средствам повышенной опасности. Это и автомобильный транспорт, и это работа, разумеется, всех электрических приборов. Я вас всех хочу поздравить с успешным прохождением программы пожарно-технического минимума. Мне хотелось вам напомнить, что правила пожарной безопасности в Украине надо соблюдать. К сожалению, основными причинами пожара является либо человеческий фактор, либо электричество. Не всегда подчиненные курят в определенных местах. Только руководитель за порог. Каждый занимается чем хочет. Не всегда убираются свои рабочие места, и не только рабочие места, подсобные помещения, прилегающая территория. Эти вещи не требуют вложения в финансовых и материальных средств. Тут надо просто работать и смотреть за человеческим фактором. Нельзя пользоваться для обогрева несправными обогревателями и кустарного производства. Я понимаю, что всякое бывает, но нельзя. И уходя с работы, с рабочего места, все электроприборы обестачиваются. Сегодня в частном акционерном обществе производственного объединения «Облтоплива» было проведено обучение правилам пожарной безопасности в трудовом коллективе. Во время проведения обучения руководителям структурных подразделений напомнили правила пожарной безопасности в Украине. Вспомнили правила пожарной безопасности в быту и особенно учитывая, что сейчас на улице зима, температура очень сильно опустилась, то есть правила пожарной безопасности необходимо соблюдать вдвое строже, чтобы не дай бог, не случилось никакой чрезвычайной ситуации. Ведущий инспектор Суворовского районного отдела Главного управления ГСЧС Украины в Одесской области, капитан службы гражданской защиты Ермакова Елена Вячеславовна.